подхожу к морю. Люди прогуливаются, на скамеечках сидят. Благо, что они деревянные. В некоторых местах они сделаны из камня, из бетона. Не очень полезно сидеть. Интересно, кто-то купается или нет. Сейчас посмотрим. Судя по волнам, стрёмно сегодня купаться. Так, ну что, пойдем по песочечку к морю. Красота какая! Никого. Смотрите, какие широкие пляжи. Ну, сейчас сколько там? 5-6 часов. Мне очень нравятся лучи солнца. Как будто там прям сила света уже возле нас запускает свои лучи. Мы здесь. О, как дышится. Представляете, до вот тех вот зданий далеко-далеко пешком дойти. Ну, вот это я так вот буду идти, наверное, часа 3-4. Но дышать как полезно. Блин, как круто! О, купается мужчина один. Купается. Вернул. Молодец. Сейчас потрогаем воду. Привет, море! О, отлично, можно купаться. Ну, рыбой пахнет вообще. Конечно, сильно. О, привет! Море часто со мной так здоровается. Я говорю привет, а оно ко мне подплывает. Может быть, ветер не сильно слышно, но вы хотя бы увидите эту красоту.